А. Я тебя еще поймаю. Хотел показать тоже, но показывать тут особо нечего. Одну карту плену только съела. Пиздец, сейчас. Чтобы все было правдиво. Выглядит красиво. Правда, вот этот огурчик а что у меня два, у тебя чё. один? Ну, порция огромная, особенно картошки. Но, но мне смешит то, что кетчуп. Она говорит, кетчуп принести, я говорю, да. И она приносит целую банку. Первый выпуск, как он? Охуенно, реально. Начну от этого момента. Брались <свес> покушать, смотришь на карту, она находится <свес> в квартале от тебя. Пиздуешь, сука, 4 дня до этого моего места. Вот так уже и Ну не знаю, я уже заебался. Мы уже, ну, вот, мы уже майже пришли, вот тут где-то Бо я хочу уже на диван лечь, а не кушать. Что было с этого начинать. Что он называется? on Вроде как открытый и работает 53 урока, по-моему, что-то такие писал. Вот эта странность, да, вот это американского мира и Западной Европы, что есть какие-то заведения открытые полстолетия, столетия. <laughs> Ездишь... Слушай, я сейчас этих великих фильмов, они открыты тоже столетия уже. Ну, и я, не... я говорю про украинские, которые типа открываются, а. закрываются, потому что понятно, по каким обстоятельствам а, там какой-то пап в Британии, там а -а -а. 800-го года и с... семья не меняется вообще никак. Или, допустим, центр Лондона. Владельцы одни и те же фамилии на протяжении столетий. А мы пришли походу. Да. Это а, так. Естественно, оно так сливается с фасадом здания, что я бы прошел и не обратил внимания, что это такое заведение. А я не могу понять. А я? Я. Я подумал это be... be... been... очередь. Там and... Не знаю, может они по записи. Тут старушки, официантки. Бля, тут такой гул стоит. Сейчас начнем завтракать. Я хочу у Ты Это все, что тут есть? Нет. А это летнее меню Mm. Два яйца, снеданок, три яйца, омлет. Но то, что я пока увидел, меня привлекает только бургер. А если потому, а что тут есть картинка. Нет, потому что омлет, яйца я могу дома приготовить. Я не уверен, что они будут хуже, чем я бы их тут заплатил за 20 долларов яйцов. Нигде я еще не пробовал яйца, так что они мне казались лучше, чем они просто пожарены на сковороде дома. Нет, тут шея прикольный тоже. Бургер. Бургер? Да. Ну давай один смешбургер, один пекти маут суприм, ёбаный рот. Я такое с момента уезда села не видел. Ага, да, и 50 То есть из этого ели а, покойники. Тысяч. Но мне кажется, тут уже делали ремонты. Ну да, понятно, что. Вид такой себе, если честно. какой ты же хочешь? Домастик батл бир. Пиво, <laughs> серьезно. А мне не взял удостоверение э, никакое, так что, наверное, никто мне не даст. Ты я наверно взяла. А? Я наверно взяла. Ну, ось, купи ты, а я выпью. <смех> Apple juice. <laughs> асфальта набрали, короче, пыли. Ой. <laughs> Раз, Чтоб меню было вкуснее. <laughs> Джус, будешь? Эй, я не буду вообще напитки. Удобно, мягко, стильно. А мне всегда смущало, когда ты приходишь э, в ресторан и уже приготовленные лежат приборы, из которых есть. А, что? а потому что люди ходят, они лысеют, с них слазит э, эти. Кожа, дышат, плюют, просто пыль падает. Не слушает меня. Слухай, я просто думаю... Я только подумал про этот косяк, что тут одна салфетка на человека. Да, мы руками эм, И мы руками едим. Хотя если посмотреть по сторонам, все едят э, вилкой, ножом. Кто ест, ну, блядь, бургер? Я... Нет, бургер, бургер же руками есть, а я вилкой и ножом. М -м -м -м. Ну, это, наверное, один из самых вкусных бургеров. Чисто из-за мяса, потому что было еще дерьмище ебаные. А это вообще просто сэндвич с жареным луком. А мне кажется, одно и то же мясо. У тебя просто булка... Не, такая же. Я имею в виду котлета. Ну, вкусно. Это мужицкая такса. Отжал, не прося. Okay. Сама так что да, дед да, посмотрел. Да, да, да. А ты же не пробовала макаронный суп? Пару макаро... Э, морковинок? Не, я, ну, я не, не, отрицаю, что такое может быть. Просто потайто бейкон, а ты говоришь макаронный суп. Ну, я тебе накидываю и более гринжа, да, да. Короче, твое впечатление от э, 84-летнего ресторана. Раз, 84? Не знаю. Когда ты ему говорил? 50 какой? 56. 50, ну 70, 68, наверное. Да. Это же все девяти В целом, непогано. неплохо. Мы же, в принципе, попробовали только две позиции из всего меню. Ну, я не знаю. Это было всё, что можно было взять. Ну, просто мы, не знаешь, ми не типові американці, які приходять на панкейки з беконом або з яйцями. Типа для них це норм. Ми таких сніданків не їмо, тому що ми ну, не так їмо. Взагалі, так, да, бургери були мені сподобалось обидва. Виконом прикольний був твій. Мій мені теж сподобався, хоча це не бургер, взагалі просто сендвіч. Важко це бургером назвати. Чисто із того, що типу, котлета велика. Бургерна. Картошка фрі мені теж сподобалася. Не така, як Маку, вона така чуть більш. Да, она просто больше. Она тоненькая в маку, а тут она такая побольше чуть-чуть. В вот. общем, смачно, я не знаю. Мне зашло? Мне бургер понравился, только из-за котлеты и все. Сама булочка, хлеб, он как будто ватный. Как. -то. Ну ты его вкус вообще не чувствуешь. Так это тебе и не треба. Тебе чисто булочку, чтобы она трималась. Я заплатил за все. Ахуя. Мне надо все. Я бы и тарелку съел, как в этой рекламе <laughs> этих жвачек если ты помнишь вот <связь> ну, там было типа реклама э -э, семья едит за столом за пацаном кто-то зашел типа друг позвал его гулять и отец такой не встанешь из стола пока все не съешь и он такой закидывает две жвачки и начинает есть всю тарелку <связь> Я не знаю, что я весь тот час, как объяснял эту рекламу, у меня в голове была реклама, домой. где... Не, где чувак сидит, в него белки вместо рук. Я не что это. Чи... А, это Сникерс, по-моему, была реклама. Может быть. Я не знаю, вот именно этот кадр чему-то был Ну, я не. А, картошка, не знаю, мне вот она не понравилась. Она хоть и была большая, я бы хотел точно такой же размер в маке. Но мак мне больше нравится, наверное, из-за того, что он больше соленый был. Я не знаю, но мне сдалось достаточно солено. У мне вообще нет. Типа, а что, она тебе суха была, не знаю? первая была нормально, а вторая, третья и вообще до последней. Я все съел, но оно все было мне пресным, кроме бургера. И твой сэндвич-бургер мне тоже не сильно зашел. Тогда, когда я откусил первый раз, окей, когда ты мне дала уже последний кусочек вот, вот, вот таксу. Я что-то ел. То ли из-за того, что это такса, она такая себе не сильно приятная. Ничего себе вот так вот, да? Ну, а, ладно, без шуток, то он не сильно понравился. чтобы силой забрал, да, то бы было смачнейше. А так, то я сама отдала и уже не то. Ну, ну это хз. Бургер... Может, из-за бекона. Потому что бекон тоже соли добавил и... Ну. И мне показалось, что нас слаще, вкуснее. Добавил соли, но показалось слаще. Да, травой начало вонять. Э, бля, а как она называлась? Э, feels on Eleven. Э, Знаешь, почему так называется? Не, я подозреваю, что может, або основатель, имя, або прізвище, може щось типу того. Ааа, -а -а, ладно. І вони на 11-й стрит, так що. Что... Э, да, на... не, авеню. авенюк. В целом можно зайти покушать, но на самом деле дорого, как мне показалось. Ну да, чуть чуть дороже, чем э, всюду, где мы было в в местах. Да, хотя я из тех четырех, которые ты мне кинула, чтобы я выбрал, я выбрал самые дешевое, как там Google показывал, но оно вышло дороже, чем то, что было возле нашего дома. Хотя и порция больше. Да, прям я я бы не знаю, если бы тебя рядом не было, я бы, можливо тільки половину того, ми... сэндвича своего съела и, и, и все, и трошки может картошки. Вот так-то сильно запихает. Ну, а тут еще напиток бы, наверное, взялся бы и... И бы вообще ничего не врезал. Вот. На этом все. Приятного аппетита. Осуждаю.